Со старухой жил старик, к бедности своей привык. Юрта старая была, и дырява, и черна. Как-то раз старик привычно, взяв топор, как и обычно, за дровами в лес пошел, дерево одно нашел. Чтобы сладиться стволом, замахнулся топором, невдомек ему при том, что то дерево с дуплом. Раз ударил и на звук, вылетела птичка вдруг, золотая чудо-птичка, ростом прямо невеличко. И удивила старика, так как, сев издалека, стала птичка говорить, старика с мольбой просить. Можешь, птичка, коли рост там невеличко. И упрямство, так скажу, помешало старику. Он продолжил как-то быть, дальше дерево рубить. Птичка прыгала вдоль ветки, у нее в дупле есть детки. Пуще прежнего взмолилась, к старику так обратилась. Все, о чем мне пожелаешь, все, о чем не помечтаешь, вмиг исполню, лишь поверь, если хочешь, то проверь. И старик стал размышлять. Мне-то нечего терять. Что ж, попробую, решусь, и, пожалуй, соглашусь. И тогда сказал он птичке, этой чудо невеличке. Перво-наперво давай, к юрте дров мне натаскай. Так сказал, да и ушел, без всего домой пошел. А тем временем жена в юрте старика ждала, стала старого ругать и из юрты прогонять. Как ты в дом пришел пустой, разнесчастный такой, впереди нас ждет зима, как мы выживем тогда? Старик про птичку, золотую невеличку. На другой день уж с утра, лишь очнувшись ото сна, вышла старая во двор, вокруг юрты уйма дров. Я стара, но исполнила все птичка. Твое чудо невеличко. Тебе птичке поклонился. О, хоть старик и удивился, но не стал благодарить и спасибо говорить. Взял топор, он в лес пошел, дерево с дуплом нашел. Повторил он тот же трюк, вновь о ствол раздался стук. Снова вылетела птичка, золотая невеличка. Чего надобно, старик? Почему ты вновь возник? Юрта мне нужна другая,
чтобы новая была и просторна, и светла. Птичка головой качнула, от усталости вздохнула. Ты, старик, домой иди, поутру подарок жди. На другой день уж с утра, Лич, очнувшись ото сна, баба шепчет старику. Я чего-то не пойму, просыпайся, дорогой, в новой юрте мы с тобой. Посмотри же, какова, и просторна, и бела, и везде вокруг еда, все, что требует душа, и одежда много разной, не обыденной, а праздной, и добра еще другого, много всякого иного. От души старик наелся и, конечно, приоделся, на себя взглянул. И что ж, прямо скажем. Запросы-то растут, как остановиться тут? Вновь он к дереву идет и в руках топор несет. И опять на прежний стук вылетела птичка вдруг. Вновь увидев старика, вежливо произнесла, сев на толстый носочок. Угодно, старичок. У меня запрос иной, прямо скажем, непростой. Я хочу весь скот иметь, всей скотиной владеть, чтоб реке подобно стало, и не простой, а белой, быстрее берись за дело, время даром не теряй, живо просьбу выполняй. Ладно, ладно, не сердись, ты, старик, домой вернись, спать ложись, а поутру все исполню, как смогу. Как старик глаза открыл, про старуху позабыл, побежал скорей смотреть, как он смог разбогатеть. Стадо юрту окружало, в нем голов не было мало, сосчитать их было сложно, а точнее невозможно, и безмерна та река, без начала и конца. И старик так возгордился, вновь к старухе обратился. Старуха не смолчала, а со злости закричала. Муженек, остановись, лучше птичке поклонись, ведь она хоть и мала, видишь, стара, а смогла нашу жизнь так изменить. Мы безбедно стали жить, нам вот этого добра не потратить никогда. До кончинах наших дней, то есть до смерти, до дверей. Ты сама не понимаешь, счастья своего не знаешь. На мгновение представь, что могу я управлять, всем приказы раздавать, и все мне подчиняются, безропотно склоняются.
Я хочу, ты мне поверь, ханом быть уже теперь. Ну а ты при мне тогда ханшей станешь навсегда. Перешла жена на крик. Брось ты глупости, старик! Ты назад-то оглянись и на землю отпустись. Ты совсем с ума сошел. Ах, упрямый ты осел! Но старик слова не внял, на своем все же настоял. И опять он в лес пошел, дерево с дуплом нашел. Силой стукнул топором, но пустым был птичий дом. Он ударил посильней, нету птички среди ветвей. В третий раз изо всех сил ветви с топором срубил. Птички не было, она улетела навсегда. Долго-долго дотемно возмущалась жена, ибо жадность старика до такого довела. Он обшарил все дупло, но пустым было оно. Что ж с понутрой головой старичок пошел домой.